Байки над головой. Пишем репортаж про мотофристайл. На площади установили трамплины, с которых летали байкеры. В какие-то моменты я была к ним максимально близко. Так близко, что мне даже становилось страшно. Это моя настоящая реакция на один из прыжков, потому что я стояла почти под ними. На самом деле очень экстремальный вид спорта, я просто на это смотрела снизу, меня захватывало дух. Все ребята-байкеры, если что, имеют официальную работу, а это просто их хобби. А я еще раз убедилась, что и экстрима мне хватает, и в жизни на такой байк я бы не села. Это было пекло, будто я провалилась в ад. Всем пока!